Так, друзья, напоминаю, у нас идет демонтаж печи, камина и печи. Дальше подразобрали тут мы трубу, и вот что выявилось. Труба была обложена цементом, бетоном, стояла на уголках, прикрученных по бокам просто. Внутренняя труба уже начала вылазить, снаружи все полностью сгнила труба вообще. От того, что это был цемент, он просто оцинковку съел всю из-за окисления. Печь очень трудно разбирается вообще, предельно сложно, потому что все на цементе вообще. Труба с банной печи выходила, заходила буквально сантиметров 6 в кирпич. И по характерным признакам вот здесь на, получается, листах базальта видно, что здесь была большая температура, очень большая. Вон там угол